Всем привет! Пришла очередная посылка от компании КПД Shop. На этот раз комплект автоматики для твердотопливных котлов. Давайте посмотрим состояние, внешний вид. Упаковано в картонной коробке. Посылка была отправлена транспортной компанией «Энергия». Шла почти 2 недели, 13 дней с Белгорода в Кузнецк. Вентилятор ВПА-120. Коробка заполнена кусочками пенопласта. В комплектации у нас документация, прокладка. Сложим. Сам вентилятор у нас целый. Все цело, невредимо. В хорошем исполнении, в качестве. Давайте посмотрим контроллер. Вот сам контроллер в комплекте. Саморезики с датчиком, с розеткой, с выходами. Целый на русском языке. Все цело, не отломлено. Все здорово. Скоро будем устанавливать и опробовать. Спасибо компании КПД Shop.